Всем привет! 2 недели назад я первый раз поучаствовал в Ладом Dare и хочу вам об этом рассказать. Ладом Dare, если кто-то не знает, это самый крупный геймджем, то есть мероприятие, где нужно за ограниченное время с ограниченными ресурсами сделать игру. Конкретно в Ладом Dare компа, то есть в той части, в которой участвовал я, нужно сделать игру за 48 часов одному и не используя никаких готовых ресурсов. То есть всю музыку и звуки, спрайты с текстурами, 3D-модели, конечно же скрипты и все остальное, что нужно для реализации ваших идей, нужно сделать в течение этих 48 часов. Есть еще Ладом Dare Jam, где можно использовать заготовленные ресурсы, дается 72 часа и можно собрать команду. Но я решил проверить свои навыки и выбрал 48-часовой компа. Другие джемы иногда занимают недели, но мне кажется, что 2-3 дня это идеальный срок. Такое время несложно продержаться в состоянии потока, будучи вдохновленным новым проектом. И почти все могут выкроить выходные от работы и учебы. Кстати, вот это вот то, что играет на заднем плане, это моя сделанная игра. Я расскажу по шагам о том, как ее делал. Меня очень вдохновило то, что я сделал хоть и простую, но полностью законченную игру за такой короткий срок. Так что советую всем попробовать, независимо от ваших навыков, если вы хотите, но сомневаетесь. Кстати, первые версии некоторых классных игр, вроде Superhot, Isaac, Don't Starve и Celeste, были сделаны на подобных джемах. Но даже если игра получится не такой интересной или совсем не такой, как вы хотели, то все равно вы получите очень важный опыт доведения проекта до конца. Особенно на этапе, когда у тебя куча прототипов и все никак не получается ни один доделать, так хочется переключиться на другой. А этот этап наступает почти у всех, кто идет по пути разработчика игр. И, кстати, ссылка на мою игру и полные ее исходники будет под видео, так что можете поиграть и поставить оценку или комментарий. Или, если интересно, посмотреть на мой код. Кстати, не такой уж он и плохой, даже когда я смотрю на него спустя неделю. Событие это проходит в выходные, то есть проснувшись в субботу, я зашел на сайт, чтобы увидеть анонсированную тему. Да, для каждого Ладом Dare голосованием выбирается тема, и желательно делать игру в этой теме, чтобы получить оценку повыше. Эта тема анонсируется в начале джема, как бы чтобы участники не начали делать игру раньше. Конечно, на самом деле начать раньше ничего не мешает, но так ведь будет неинтересно. Так что я решил даже не раздумывать о том, какую игру буду делать, пока не начнется ивент и пока я не увижу тему. Тема оказалась Keep It Alive, и сначала мне не понравилось, потому что любая игра, где есть полоска ХП, по сути подходит под эту тему. Ведь игроку не нужно не дать умереть главному персонажу. Но в итоге, как мне кажется, получилось неплохо. Тут надо было уделить хорошенько времени планированию и продумыванию будущей игры, но я немного подумал про какой-нибудь скроллер, сначала с контролируемой ИИ рыбой, которую нужно спасать от крючков, потом с персонажем Симом, которым надо собирать еду, чтобы он не умер. Идея с игрой, в которой вместо игрока играет ИИ, а игрок должен как-то менять мир, чтобы персонаж не умер, я не очень хотел брать, потому что делать и налаживать этот искусственный интеллект — это процесс очень непредсказуемый, да и я уже делал мобильную игру с такой идеей, кстати, она бы подошла для данной темы идеально. Так что после некоторых раздумий я решил делать простенький survival, где нужно поддерживать жизнь костра. Кстати, идея с костром пришла далеко не одному мне, как я заметил, когда играл в игры других участников. Также нужно было определиться со стилем графики. 2D пиксель-арт, 3D low-poly или что-нибудь вроде 3D пиксель или воксель-арта. Хотелось, конечно, сделать 3D, чтобы выделиться за счет графики. Обычно на таких джемах больше половины всего это пиксель-арт. Ну, не потому что никто ничего больше не умеет, а просто потому что так гораздо быстрее. В общем, я решил попробовать смоделить и заанимировать 3D-персонажа, так как это было самое сложное для меня, и если получится, то уже отталкиваться в графическом стиле от этого. Из диздока, то есть описания того, каким должен быть геймплей, у меня на тот момент был только вот такой вот текст. Ну, лучше, чем ничего. И вооружившись Google картинками для поиска референсов, блендером и paint.net, я начал пытаться что-то красивое смоделить. Именно делать, а не планировать, я начал почти в 12 дня. Потыкав немного в блендер, у меня получился вполне сносный персонаж. Простенький, но где-то на этом моменте я решил делать вид сверху, так что для этого он идеально подходил. Да и основную атмосферу игры я планировал создать с помощью освещения и постэффектов, а не рисования и моделинга, так как таких скиллов и времени у меня не было. Сам персонаж мне понравился, так что я натянул на него скелет с помощью чего-то видоса, да, и импортировал в Unity. Анимировать решил сразу тут же в Unity, чтобы потом было проще поднастроить анимацию. Тут же параллельно разбирался с материалами, добавил источник света в персонажа. По лору игры это, кстати, уголек, но что-то он крупный получился для уголька. Создал плоский террейн и немного настроил освещение, чтобы сразу получить более финальный вид.
и начал делать анимацию ходьбы, поглядывая на еще один видос. В этот момент я уже понял, что персонажа оставлю этого, он получился приятным, значит точно решено, что игра будет сервайвалом. Значит, за первый день нужно сделать core геймплей, а в воскресенье заняться меню, музыкой и оставшееся после этого время потратить на добавление всяких интересностей. Так что, чтобы не терять время, параллельно с анимациями начал писать скрипт движения главного героя, управлять им игрок будет просто стрелками. И за первые 3 часа я сделал основу персонажа игрока, что, возможно, долго, но это вообще одна из главных вещей в игре, так что времени не жалко. Тут я добавил несколько возвышенностей на террейн, чтобы проверить, как мой скрипт движения будет взаимодействовать с ландшафтом, и начал делать логику подбирания предметов. По моей идее, герой мог хватать зубами один объект, например, связку дров, вместо которых пока что серый куб, и тащить к костру. Когда эта логика заработала, я начал рисовать текстуры земли. Для этого мне пришлось пипеткой взять цвета из текстуры Майнкрафта, а то сам я не смог их выбрать. И начал что-то пиксель-артить в Paint. В общем, не так важно, какая будет текстура, потом сделаю, чтобы было темно, и наложу эффектов, и все будет смотреться классно. Нарисовал землю и траву, наложил на ландшафт в игре и переключился на моделинг связки дров. Вообще, я часто занимался то одним, то другим. Во-первых, чтобы не так уставать от одного вида деятельности, а во-вторых, чтобы игра развивалась равномерно. То есть не сначала сделать всю игру на серых кубах, отточить геймплей, а потом отдельно заняться графикой, а делать все параллельно. Так, мне кажется, будешь гораздо меньше выбрасывать и переделывать. Например, когда добавлю графику, не придется менять размеры всех серых кубов и настраивать всякие скорости под нее, если она будет готова заранее. А если добавить освещение до рисования текстур земли, то сразу увидишь, что можно не уделять им очень много времени, раз их все равно почти не видно. В общем, я дорисовывал текстуры, делал модельки бревен и костра. На костер тоже ушло немало времени, но он опять же основной элемент геймплея. Ему в конце концов и надо не дать умереть, как намекает тема Ладом Дейр. Раз смоделил костер, тут же занялся частицами пламени для него и скриптом, который плавно двигает источник света, чтобы создать эффект пламени. Этот вот скрипт занял 10 минут, но, мне кажется, добавил очень много атмосферы. Посмотрите на тени от костра вот здесь. Как по мне, так выглядит супер. Тут же я добавил, что в зависимости от количества топлива или здоровья костра зависит количество бревен. И, конечно же, в обязательном порядке я пользовался гитом. Ведь если случайно удалю какой-нибудь файл или переделаю механику, а потом решу откатить ее к предыдущему варианту, то потратить час на то, чтобы переделать прошлую версию, если нет гита, это просто непозволительно. Следующее, что обязательно должно было быть в этой игре, это деревья. Ведь все знают, что чтобы получить дрова, нужно рубить деревья. Так что я поискал референсы и снова в Blender. Помимо этого, за первый день разработки у меня в голове пролетали сотни идей, что можно добавить в игру. Топор или пилу, чтобы пилить древесину на дрова, грибы, которые дают бафы костру, когда сгорают, фонари с керосином, объекты, которые бафают сам уголек и еще кучу всего. Но я все это откладывал в текстовый файлик, пока не готово основное. Сначала я решил сделать основной игровой цикл, рубку деревьев и кидание их в костер. И прочее, что нужно для того, чтобы игра была законченной. То есть главное меню, полоску здоровья костра, логику и экран поражения. И если все пойдет по плану, то еще добавить звуки с музыкой. Если после всего этого останется время, то уже заняться всякими грибочками и прочим. В общем, точно стоило потратить время на деревья, чтобы их можно было рубить, таскать и бросать в костер. Тут же я добавил наконец костру возможность пожирать связки дров и деревья, а деревьям время, после которого они бы снова вырастали. Дальше я начал заниматься картой, добавил всяких гор и холмов, начал расставлять деревья, всякие другие неровности ландшафта. В общем, уже можно было начать плейтестить игру, и после пары минут бегания по карте я понял, что персонаж выглядит темно и скучновато, и очень медленно бегает для такой большой карты. Так что я потратил почти 2 часа на шейдер тлеющего уголька, который разнообразил вид персонажа, реализацию прыжка ускорения, чтобы было приятнее и быстрее передвигаться, и потом на наложение постэффектов, чтобы стало красивее и атмосферней. После этого всего я решил, что первый день прошел неплохо, хотя еще оставалось столько всего, от простых меню и интерфейса до звуков и музыки, которыми я никогда не занимался. Второй день я начал с того, что с завтраком понастраивал карту, добавил коллайдеров, чтобы нельзя было провалиться в ущелье, и решил перейти к самому важному – полоске здоровья костра, вокруг которой был завязан весь геймплей. Тут ничего интересного, нарисовал полоску, удивительно быстро выбрал классный шрифт для игры, обычно у меня это занимает часа 3. Кстати, шрифты, сделанные не на джеме, использовать можно, для них сделаны исключения, а то нарисовать красивый шрифт я бы точно не успел.
Добавил на полоску текстом количество очков здоровья с надеждой на то, что останется время сделать какую-то механику бафов максимального здоровья и вот такие вот отлетающие цифры, когда кидаешь что-то в костер и здоровье прибавляется. Кстати, очень незаметные получились цифры, надо было их сделать в центре экрана или поверх костра. Сделал стрелочку, которая указывает на костер, когда далеко от него отходишь. Мелочь, но без нее было бы страшно заблудиться, особенно с таким освещением. Вообще хотелось мотивировать игрока исследовать карту, а не только тусить в 10 метрах от костра и рубить деревья по КД. Я в итоге так и не решил полностью эту проблему, что проще не отходить далеко от костра. Но у персонажа есть приятное ускорение с красивой анимацией, и уже в конце, когда настраивал сложность, я сильно увеличил время респауна деревьев, так что это должно хоть немного заставить игрока исследовать мир. А немного проспойлерю, это сильно поможет продержаться живым дольше. Но об этом я уже начал думать к вечеру воскресенья, а с утра всякие скучные вещи. Добавил главное меню, накидал туда небольшой туториал, где показывается управление и красиво повернул камеру. В текстовом документике я расписывал задачи по приоритетам для законченности игры. Это всегда полезно, да и приятно ставить галочки или плюсики напротив пунктов. Тут как раз все идеи с грибочками или сопилка. Это я хотел добавить какой-то объект, чтобы он пилил деревья на дрова. А то модельку дров я нарисовал еще в самом начале, а откуда они должны браться, пока непонятно. Но главное, конечно, экран поражения. Когда в игру нельзя проиграть, это еще не игра. С экраном, по сути, игра была уже готова, так что, поняв, что еще только 2 часа дня, а уже в теории можно выкладывать игру, хоть пока и скучную, стало спокойней. Следующими по приоритету были звуки и музыка. Это тоже очень важно, особенно сочные звуки для основных действий, чтобы игроку было приятно передвигаться по миру и взаимодействовать с объектами. Ведь на самом-то деле во все игры люди играют, чтобы получить приятные ощущения. Но я решил все-таки сначала сделать лесопилку, уж очень хотелось что-то смоделить. Или я просто боялся приступать к звукам, потому что я в этом не особо шарю. Так что я смоделил вот такой вот станок, добавил простенькую анимацию, скрипт, который всасывал деревья и выдавал связки дров. Две эти связки давали больше здоровья костру, чем одно дерево, так что у игрока появился еще один элемент и еще один выбор – потратить время на то, чтобы распилить дрова или кинуть дерево в огонь сразу. В общем, теперь мой файлик с чек-листом однозначно говорил, что пора заняться звуками. Искать их на freesound.org, как я обычно это делаю, не по правилам, надо ведь все делать самому, так что у меня были варианты. Либо пересыпать монетки из руки в руку на микрофон, а потом обрабатывать это в Audacity, чтобы было похоже на то, что мне нужно, либо воспользоваться каким-нибудь генератором синтезатора. Вот одному из таких я и решил дать шанс. Вообще процесс выглядел примерно так. Я жал кнопку Random, слушал всякие пуки и пики, а когда вдруг слышал что-то похожее на то, что мне нужно, сохранял это в файл. Этот процесс продолжался с десяток минут, после чего у меня появилось 5 самых простых звуков, и я быстренько вставил их в игру. Чтобы создать звук шагов, а также луп горения костра, то есть звук, который можно зациклить, и чтобы он звучал более-менее естественно, уже пришлось закинуть один из этих сгенерированных пуков в Audacity и тоже потыкать случайные кнопки, пока не получится то, что нужно. С кодом тут все было совсем просто. Помимо немного варьирующего питча шагов и изменения громкости горения костра в зависимости от ХП, ничего даже и писать не пришлось. И пришло время самого страшного – музыки. Я использовал программу Bosco Sea-Oil, понятия не имею, как это правильно читается, но программа очень простая и функциональная. Она, кстати, написана на флеше, для тех, кто еще помнит, что это такое. Через 20 минут у меня уже был некоторый трек. До своего альбома мне еще далеко, но если сделать потише и обязательно добавить в меню кнопку отключения музыки, то для игры за 48 часов пойдет. Кстати, ближе к вечеру я вернулся в эту программу и уделил еще 10 минут, чтобы этот трек звучал чуть получше. Открыв свой видос «Все про звук», я вспомнил, как в Unity настраивать громкость звуков и музыки и добавил 2 переключателя. Кстати, интересная статистика. В мобильные игры со включенным звуком играет чуть меньше 30% игроков. Чек-лист событий, для которых нужно сгенерировать звуки, я тоже написал, чтобы ничего не забыть. 5:30, а игра уже прямо вот даже с музыкой. Идеально. Теперь со сложностью. Я добавил вот такой вот график, которым можно настраивать, как быстро теряется здоровье костра, в зависимости от времени игры. То есть, чем дольше игрок играет, тем сложнее становится игра, и тем быстрее ему нужно искать дерево. Это я сделал, чтобы, во-первых, раскрыть потенциал грибочков, которые будут увеличивать максимальное здоровье костра, которые я планировал добавить чуть позже. А во-вторых, чтобы был смысл мериться рекордами времени, кто сколько смог продержаться.
Вообще, если бы было 3 дня, то третий я бы, наверное, потратил чисто на то, чтобы играть в игру и настраивать этот график, так как от него зависит весь фан и то, сколько игрок будет играть. По сути, это классический график сложности скилла из учебников по геймдизайну, где нужно проложить его так, чтобы игроку не было скучно, но и не было слишком сложно. Но настраивать его нужно было, конечно, после того, как добавлены все механики, которые влияют на сложность, так что я приступил к реализации разных идей. Да, кстати, следующие 3 минуты видео содержат спойлеры к тому, где запрятаны всякие интересные объекты в моей игре, так что это хороший повод пойти сыграть. Первая идея – это были фонари, которые не надо никуда нести, а можно просто съесть, и они мгновенно заливают хп костру. Все по старой схеме. Ищу референсы, делаю модельку, материалы анимации и пишу скрипт, чтобы все это работало. Потом потвикать модельку и эффекты, чтобы смотрелось классно. Тут, кстати, пригодился шейдер тлеющего угля, я прям его и наложил на фонарь. И получилось вроде бы очень даже неплохо. На таймлапсе, наверное, видно, как я все время, параллельно тому, что делаю, фикшу всякие мелочи, которые замечаю. В долго разрабатываемых играх я обычно, когда тестирую, выписываю на бумажку всякие такие вещи, вроде меньше частиц взрыва фонаря, больше шрифт зеленого текста, развернуть лесопилку и так далее. И потом уделяю время, чтобы все идеально настроить. Но тут времени мало, так что лучше сразу исправить и идти тестить дальше. А дальше у нас наконец-то вторая идея – грибочки. Мне очень хотелось их успеть, потому что, во-первых, они вносят разнообразие в геймплей и в мир, в котором у меня пока что только фонари и деревья. И во-вторых, потому что каждый геймер знает, что грибочки в лесу должны светиться зеленым, а у меня в игре не хватало источников света, и чего-то такого хотелось добавить. Так что я их быстренько смоделил, накинул цвета, на синий-фиолетовый гриб с помощью того же шейдера, теперь это уже не тлеющий уголек, а магическое сияние. Добавил грибам скрипт с деревьев, чтобы они отрастали через какое-то время, и чтобы их можно было тащить в костер. И красивые вспышки огня, когда они сгорают, чтобы наградить игрока не только числом хп, но и приятным эффектом. Тут главным пунктом в моем списке осталось плейтестить игру и настраивать график сложности, время отрастания деревьев и количество хп, которое они дают. И всякие мелкие фиксы и ограничения, которые в принципе не сложные, не особо интересные, но очень важные. Поэтому я и считаю очень важным доводить свои игры до самого финального конца, чтобы прям можно было вот выложить и дать поиграть незнакомым людям. Когда вы вроде бы сделали игру, и осталось только менюшку добавить, да исправить пару багов, это значит, что надо добавить менюшку, исправить баги, и тогда только половина игры будет сделана, а оставшаяся половина работ всплывет, когда вы уже начнете создавать проект в Google Play, чтобы ее выложить, и вдруг поймете, что у вас нет настроек громкости, или система сохранения не все сохраняет, или захочется добавить ачивки из Google Play Games, и вот еще месяц работы. В моем случае, конечно, не месяц, но оставить на все это несколько часов было хорошей идеей. За них я хоть как-то настроил сложность игры, добавил иконку, наделал скринов, написал текст для поста, создал страничку, куда буду выкладывать игру, залил код на GitHub и вот это вот все прочее. И почти до самого конца не мог придумать название, это тоже очень важная и сложная часть разработки. В итоге решил не хитрить и назвал игру Nightfire. До конца джема в моей таймзоне оставалось еще 7 часов, но пора было идти спать, так что я залил игру, все еще раз проверил, и так первая часть джема для меня закончилась. Почему только первая часть? Потому что на следующий день свои игры залили все европейцы, американцы, ну и вообще другие участники джема, и можно было играть в них и писать комменты. Это не только интересно, но еще и на сайте LadamDR система устроена так, что чем больше ты оцениваешь других, тем больше просмотров она дает твоей игре. Если я правильно понял, что значат все эти числа. Я нашел немало классных игр. Кстати, всего за 48 часов было сделано 1400 игр, а если добавить туда командный 72-часовой зачет, то получится почти 5000 игр. Это против 700 и 2600 в прошлом году. Почему так, пожалуй, оставим за рамками этого видео. Было очень классно видеть, как люди успевают за 2 дня сделать полноценную игру с сюжетом и озвучкой всех диалогов, или с динамически генерируемой музыкой, или просто супер крутым пиксель-артом. Я даже думал, возможно, сделать отдельный видос про классные игры, которые я нашел. Тут же, пока я играл в чужие игры, получал комменты к своей, что было очень приятно. Серьезных багов в игре даже не всплыло, по крайней мере пока. Только отметили, что нужно непрерывно жать Shift, чтобы бежать, прыгать, что вызывает вот этот вот странный диалог залипания клавиш, который я давно выключил и забыл про него. И еще один текст стоял с неправильным энкором и съезжал. Так что на следующий день я сделал небольшой апдейт. Багфиксы после дедлайна правилами разрешены,
в котором я поправил текст и сделал так, что Shift можно удерживать. В следующий ладом DR думаю, что хорошей идеей будет стримить процесс создания игры, мне кажется, так будет гораздо интереснее. Так многие делают, а на русском я только 2 стрима видел, когда зашел на Twitch в субботу вечером. Или, возможно, попробовать командный зачет, чтобы не сидеть одному-двое суток и что-то там себе кодить. Этим я и так довольно часто занимаюсь. Пишите в комментах, если участвовали. Интересно, сколько еще было участников из нашего сегмента интернета. Ставьте лайки, подписки, колоколы и спасибо за просмотр.